Здравствуйте, вас приветствует врач-сомнолог Центра медпрокат РТ, и сегодня мы вам расскажем про диагностику дыхательных нарушений во сне. Золотым стандартом диагностики всех нарушений сна является полисомнография. В диагностике нарушений дыхания во сне альтернативой полисомнографии может выступать кардиореспираторный мониторинг. В нашем центре вы можете пройти диагностику дыхательных нарушений с помощью прибора Somnocheck Micro. Это компактный прибор, который крепится на предплечье, имеет датчик пульсоксиметрии, который измеряет насыщение крови кислородом во сне, а также назальная канюля, которая регистрирует непосредственно нарушение дыхания во сне.